тоже не с детства верующий, как здесь, кстати, многие, я так смотрю, был, был разорванный грехом 20 лет, употреблял внутривенно наркотики тяжелые. Короче, был разорванный. Концовка, торчит кирка с головы, я в больнице, когда врачи говорили, все, уже абонент по все, ну вот он труп. Ну, у Бога были другие планы. И вот, я тогда решил для себя, вот именно решил, все, мне нужен Бог. Я поехал на реабилитацию. И вот одно из первых таких слов, которое меня коснулось, за которое я ухватился, это деяние святых апостолов 16.31. Верую в Господа Иисуса, и сказали они ему, веруй в Господа Иисуса Христа, спасешься ты и спасется весь дом твой. И я схватился, и что самое интересное, знаете, я, вот, еще думал, какой дом, у меня ни не дома нет, у меня ни семьи есть, родственники там, не то что отношения разрушены, они выкорчеваны, прям фундамент Выгорчеванной. Семьи нету, ни, ни жены, ни… ну, дети есть, но кто там, где-то там они живут. И они меня не знают. Я уже фактически их не знаю. Ну, что-то я за, за это слово взялся и молился, говорю, Господи. Ну, значит, как-то Бог устроит. И Бог устроил. Бог дал мне семью и семью, которую он спас. Моя жена покаялась. Она покаялась еще до того правда, как она вышла за меня замуж. Да. Потом вдвоем мы стали тоже ж так же на этом слове стояли, молились, просили вот за детей, за родных, близких. Хотя нас так воспринимали, скажем так, у нас родственники традиционные православные, скажем так, такие. Да, то есть они говорят, вы предали веру, вы предали веру, вы отступники, вы вообще вы сектанты. Ну, молились, молились, жили, молились. Первым из нашей семьи пришел мой брат к Сейчас он Слава Богу, уже рукоположенный дьякон церкви у Вячеслава Владимировича, да, его положили служитель церкви. Потом, ну, продолжают дальше, и у нас, мы не, главное, не, по неотступности вашей, Бог говорит, что даст, на, ну, ответит на наши молитвы. Так вот, мы молились, потом пришла к Богу сестра моей дружины, Людмила, она уехала в Самбург, Люда ее привела в свою ну, в церковь, в одну из наших церковь. Она ходила, ну так, ходила просто, у нее депрессии постоянно, она говорит, Это ерунда, тут так. Психологи помогут, говорят, церковь, что она там поможет? Ну, ходила, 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 интересно, потом очень интересно. Мы уже уехали, ну, я она звонит, говорит, я сегодня говорит, принимаю водное решение. Слава Богу! Знаете, как бы на этом вот и все, можно было бы остановиться, да, но брат у меня старший... Он православный верующий, он такой, скажем так, православный православный. Посты соблюдает, в церковь ходит стабильно. Ну, вот. И на этом бы можно было бы остановиться, но как-то, может, пару месяцев назад наша мама, она приезжала с нами, тоже в церковь, теща моя. Сейчас она уже вот. Приезжала с нами в церковь, проводили, будет самого оставлять. Говорили о Христе, начала читать, понимала, пару месяцев назад она так возревновала о том, чтобы заключить с Богом завет. И вот буквально месяц назад она приняла водное хрещение. Слава Богу! И знаете, я говорю, сейчас говорю, теперь будем жить по-другому. Сейчас будем жить мама по писанию. Сейчас она мама, теща, мама, сестра. Ну так, ну такие, теперь мы трохи, конечно, были с ней отношения особенные, сейчас Бог меняет, меняет нас, меняет всех вокруг нас. И я верю, что у нас, ну, у нас еще дети, мы молимся за детей, они еще не спасенные, говорим о Христе, так или иначе. Потому что вот 32 стих в этом 16 главе Деяния, там говорится, «и проповедовал Слово Божье каждый день в доме Его. То есть если не проповедовать, не говорить, не говорить о Христе, то... Конечно же, Бог найдет кому, кого послать. Не мы, значит, кого-то пошли. Но молиться надо тоже. Давайте будем молиться за наших родных, близких, за неспасенных, которые еще не знают Христа, чтобы Бог благословил, дал им покаяние, дал им спасение, чтобы наши дома были спасены, чтобы наша Украина была спасена.